Привет! Ты находишься на моем YouTube-канале, и это новый влог. Погнали! Я еще не завтракала, но уже съездила на ВПР по русскому языку. Я только что намазалась автозагаром. Не знаю, видно. Он еще не проявился, видимо. Вот, а сейчас буду готовить себе завтрак. На завтрак у меня будет шарики с молоком. Дальше я начала готовить себе завтрак. Потом мы пошли заплетаться. Вот такая прическа у нас получилась. И вот такой вот макияж. Итак, я уже накрасилась. Мы сделали вот такой вот молнию из страз. Такой макияж у нас получился. Сейчас будем выезжать. Далее мы приехали, и я пошла разминаться, а потом выступать. Сейчас я расскажу, как я выступила, но для начала посмотрите мои выступления. Обруч я сделала достаточно хорошо, поймала все риски, не сделала только одну эмку с высокого броска, и, возможно, мне не засчитали один прыжок. Моя оценка за обруч 21 балл 9 десятых. Мячик я сделала вообще идеальный, я за него прям переживала больше всех, потому что у меня первый риск стоит достаточно сложный. Бросок, трешины и поймать кувырок в ноги. Перед ковром он у меня вообще не получался, но я, видимо, его как-то отработала на тренировках, и на выступлении он у меня получился. Я поймала все риски как надо, только я заменила поворот в коряжку на равновесие, потому что у меня скользил мячик, когда я его держала на балансе. Вот и поэтому у меня он не получился, я заменила. Моя оценка 21 балл 550 сотых. Далее мы поехали отдыхать домой. По дороге мы заехали в пятерочку, купили продуктов. Всем доброе утро. Я проснулась недавно, время где-то 8:40, 8:45. Мы немножко подделали макияж. Я оделась, и сейчас будем выезжать. Мы вот уже выехали, я сейчас поеду к Лере, к ней домой. Я даже не завтракала, я даже не знаю, что я буду есть сейчас. Ну ладно, как-нибудь переживем. Вот, и в 11:30 мы выезжаем на соревнования. А когда я приехала к Валерии, я покушала у нее чокопай с чаем. Всем привет! Потом мы пошли на Валберис за заказом Леры. Булава я сделала достаточно хорошо, все элементы сделала как нужно, риски все поймала. Оценка 22 балла 6 десятых. Ленту я сделала с одним запутыванием на танцевальной, и, возможно, мне не засчитали риск, потому что я сделала очень широкие блинчики.
Оценка 28. На втором месте Апаршина Милана. На первом Щитов Елизавета. Пятое место Калиниченко Милана. Шестое Косякова Валерия. Седьмое Воробьева Василиса. Восьмое Коноплева Валерия. Девятое место Полякова Валерия. Десятое Карасенко Валерия. Я набрала на первую справку по КМС. Что такое? Я думала, ну опять уже. Медалька? Где медалька? Так, я сейчас буду смывать макияж свой. Вот. Голову, наверное, сегодня мыть не буду, потому что все кончается снова, потому что время 11 часов. Вот. И мне лень включать газ, мыться. Я это сделаю завтра с утреца. Вот. А вечером завтра мы идем на Хабиба. Так, я уже смыла макияж. Сейчас я буду разделывать пучок. На самом деле у меня тут, наверное, шпильки 3, может 4. Доброе утро. Я только что проснулась. Вчера уснула в 2 часа ночи. Все думала о выступлении. Вот. А сейчас пойду мыться и потом завтракать. Тут я расчесываю волосы, разговариваю с Лерой по видеосвязи. И потом я пошла одеваться. На Хабибке было капец как много народу. Потом мы заехали в автосуши. Я только что приехала с концерта Хабиба. Мне все понравилось. Вот так вот. Оказывается, я даже некоторые песенки знала. А сейчас я буду есть продукты из автосуши. И еще вот такой вот батончик. Всем доброе утро. Я только что проснулась. Уже полежала немножко в телефоне. Поела орешек. Сейчас будем завтракать. Мамочки. Еще говорю, будем завтракать. Я буду одеваться, гулять с Валерией Коноплевой. Вот такой лук я создала для гулянки с Валерией. Мы зашли, можно сказать, в каждый магазин. Так, пойдем в Литвале, будешь что-то покупать? Джеймс Кук. Проверка зашла. Что-то новенькое. Дмитрий Матвеев. Александр Шепс, я молилась на тебя. Очаровательненького раскупили, видимо. Очаровательного здесь больше нет, его раскупили, да? Вот такую связку я снимала для конкурса.
потом я пошла делать уроки. В общем, я уже потренировалась немножко и сейчас буду делать уроки. Мне нужно сделать русский, биологию и литературу выучить. Вот. А сейчас я буду пытаться составлять упражнения. Вот так. Сейчас все должно получиться. Большое спасибо всем за просмотр. Ставим лайки, подписываемся на канал. Всем пока!